What's up, my boys? Это не пранк, это новое видео, в котором у нас моддинг клавиатуры. Сегодня буду улучшать вот эту вот клавиатурку. Буду смазывать свитчи, класть туда вот это вот. Будет самый дешманский, наидешманский моддинг. Можем начинать, поехали. Для траты моего времени я использовал кисточку, масло и пуллер. Пока я занимаюсь разборкой клавиатуры и ее подготовкой к будущей модификации, расскажу-ка я вам немного про эту тему. Моддинг клавиатуры — это достаточно времязатратное занятие, которое требует терпения. А модифицировать можно корпус, кейкапы, свитчи, а также шумоизоляцию. Это все нужно для улучшения внешнего вида и звука. Пока я укладываю поролон, я бы хотел показать вам, какие бывают моды на клавиатуры. Такие. Ну еще вот такие. Подводя итог, я бы хотел сказать то, что клавиатура и вправду изменилась. В плане тайпинга, в плане ощущений каких-то, да. О-ринги, мне кажется, и вправду зарешали, потому что ход уменьшился, какая-то мягкость появилась при нажатии. Ну и, в принципе, если у вас клавиатурка до 2-3 тысяч, как у меня, можете попробовать, в принципе, их накинуть. Изменения вы увидите сразу. Ну и я бы хотел вам пожелать мощных железок, хороших компов. Всех с наступающим. Пока-пока.